приехала Audi A8 со стучащим мотором. Давай. Ну чё, кто там думал, что мотор нужно менять, включая хозяина? Найдена причина стука, вернее, это был не стук, а дребезг. А именно во впускном коллекторе у нас есть такая ерунда, вихревые заслонки. Вот они. И вот здесь конкретно видно, вот эта вот втулочка, она болтается, у нее износ. Вот из-за нее был дребезг. Ну, не из-за нее, вернее, а из-за всех этих втулочек. В наушниках звук был, соответственно, со впускного коллектора. Сейчас впускной коллектор махнем на другой, заведем и посмотрим.